Вот, дорогие мои, смотрите, очень благоприятным знаком считается увидеть корову с теленком утречком. Сегодня благоприятный день, и вот мы вышли с вами и сразу увидели. Видите, вот она, любовь материнская. Корова-мать, и она очень любит своего теленка, дает молоко, потому что любит также всех нас с вами. Удивительные ласковые животные. Смотрите, какие красивые. Красивые, счастливые, прекрасные животные. Вот она смотрит, позирует, видите? Благословляет всех вас.